Что делать, если у вас заскрипела коляска? Во-первых, очищаете ее от грязи. Первым делом снимаете передние колеса. Здесь все почистили, смазали силиконовой смазкой. Внутри тоже все очистили, туда тоже добавили чуть силиконовой смазки. То же самое с задними колесами. Очистили от грязи, пшикнули силиконовой смазки. И в основном скрипы у коляски появляются в клепках и там, где идут пружины. То есть в эти места добавляете силиконовой смазки, и коляска у вас через некоторое время перестанет скрипеть.